Noi qua i ruoli, le offre un po' ciò nel mezzo dei ringhi e vengono anche a tamperi in altri consum. Hai un altro amico qui, sta anche di qua, sta mandando un po' per tanto altro diciamo. Anche a fare tutto da se lì, hai un altro amico e vai a fare un po' di Մենք արդեն 10 տարի ինչ կան, 10 տարի ինչ Հայաստանում մշտական ծրագրեր են իրականացնում։ Այսօր շատ չեմ դեսանալ մշտական ծրագրերի մասին պատմելով, դա կարելի անել կայքերին այցելելով կամ այս թիկների վրա Storyfy-ին լավ շատ ենք պատրաստել բոլոր նրանց համար, ովքեր ուզում են առաջ իմանալ ինչ են կարել այս 10 տարիների ընթացքում։ Ասեմ միայն, որ վարպետության դասերի շարքը, որ 2002 թվականից դեռ 12 թվականից դեռ է կազմակերպում ենք ավանդաբար, փորձում ենք անել այն արդներին, երբ այբ ակումբի անդամները, դարին երկու անգամ հավաքվում են Հայաստանում, IB և ոչ միայն IB տարբեր կրթական հարցերի շուրջ չանդիպումներ աշխատանքային անցկացնելու համար, և հիմա նորից այդ առիթն է այբ ակումբի անդամների հավաքն է Երևանում, և մենք երեք խոստանքներն են, այդ ակումբի անդամներն են, այդ դպրոցի բարերարներն են և կրթության ոլորտում Հայաստանի մեծ ներդրում ունեցող անձինք են։ Իրենց բոլորից ճանաչում եք, որտեղ խոսի ասելի դեր կարողացն, բայց ամեն դեպքում ես արդեն առաջացնեմ և ներկացնեմ մեր առաջին խոսնակին։ Դավիթյանի մասին զգահեմ, որ գիտեք, բայց ամեն դեպքում ասեմ, որ նա ՏՏ ոլորտի հիմնականում գործարար է, ունի բազմաթիվ ընկերություններ այդ ոլորտում, որից մեկը իհարկե ամենահայտնի մեզ համար նաև ԱԲ ընկերությունն է, նա ԱԲ ընկերության հիմնադիր և տնօրենների խորհրդի անդամն է, նաև ռեստորանների կառավարման բիզնեսում ԻԿՕ ընկերության համահիմնադիրն է և տնօրենների խորհրդի նախագահը, նաև Ֆինդո վերջերս բացված և Պլացիում ընկերությունների համահիմնադիրն է, որոնք էլի ՏՏ ոլորտի առնչություն ունեն, նաև մի բան էի ուզում ասել, գուցե շատերը գիտեք, գուցե չգիտեք, Դավիթյանը ինձ համար մի հայտնություն եղավ իր Ցիպերիայեմ Սյոշտոխաչու գրքի տպագրությունը, որտեղ Դավիթյանը շատ հասկանալի և շատ համոզիչ ձևով բացատրում է, թե ինչ անես, որ կյանքում միշտ լինես առողջ, երիտասարդ, ծնվես ճիշտ, շատ հետաքրքիր գիրք է, բոլորի խորհուրդ կտամ կարդալ, կարդացում եմ մեկ գիշերվա ընթացքում, ամեն դեպս իմ մոտ են ստացել։ Գիրքը հասանելի է ինչպես օզոնում, եթե տեղյակ եք, գնելու համար և բոլոր վաճառքներից հասույթը գրքի գնում է բարեգործության հիվանդ երեխաների համար։ Եվ ինչպես նաև SPD-1 կետրու կայքում, SPD-ն, ես պասեր նորի մացար, բացվում է, կակ ռաշիֆրովեց SPD-ը, Սիստեմը պիտանյա Դավիդը, SPD-1 կետրու, Սիստեմը պիտանյա Դավիդը, ընդհանրապես գիրքը շատ բան անուն ունի, կոչվում է Ցիպերիայեմ Սյոշտոխաչու, մտածում ես դեհ նայել ինձ կհամոզեն, որ ամեն ինչ կարելի ապտել, բայց այդքան էլ վերջ չի։ Շատ ճակերտներ չեմ բացի, խորհուրդ եմ տալիս բոլորին ընթերցել այդ գիրքը։ Դե ինչ, խոսքը փոխանցում եմ այբ ակումբի անդամ Դավիթ Յանին իր վարպետության դասը սկսելու համար։ Բաժանցի դեր։ Можно свет выключить? Искусство сыграли
самоуправляемые дроны. И сегодня мы поговорим, сможет ли компьютер творить искусственный интеллект, глубокие нейронные сети. Меня зовут Давид Ян, я являюсь сооснователем нашей школы, нашего клуба AIB, компании AIB, Finder и некоторых других. McKinsey предсказывает объем продаж роботов к 2005 году, который превысит 50 триллионов долларов. Это будут различные производственные роботы, медицинские роботы, различные автоматизированные процессы, военные роботы. В одном Китае более 400 компаний, которые производят роботы. Например, компания, только одна, Foxconn, планирует приобрести 1 миллион роботов. Искусственный интеллект, в принципе, он существует уже давно, технология искусственного интеллекта существует в нашей повседневной жизни, на самом деле, достаточно давно. Это различные интернет-поисковики, даже вот АБС-системы в автомобилях, они тоже построены, в принципе, на основах искусственного интеллекта. Более сложные искусственные интеллектуальные системы – это ассистенты типа Siri, различные самоуправляемые автомобили и так далее, и так далее. Есть специальные системы для военных, для медиков. Люди ожидают, что ученые, которые изучают развитие роботов, что к 2025-2030 году производительность компьютера, настольного компьютера стоимостью 1000 долларов превысит производительность человеческого мозга. Что такое производительность человеческого мозга? Это 100 миллиардов клеток в человеческом мозге. Это порядка 20 миллионов миллиардов вычислений в секунду. Это соответствует 50 петафлопам. Так вот, в принципе, такой компьютер уже существует. В Китае есть компьютер, который называется Tian-2. Он, соответственно, больше, чем 20 петафлоп. Но единственное, что он занимает 720 квадратных метров площади, стоит 390 миллионов долларов и потребляет 24 мегаватта электричества. Для сравнения, вот наш мозг потребляет, как вы думаете, сколько? Он потребляет 20 ватт. Но, тем не менее, развитие происходит, и действительно мы считаем, что производительность компьютеров будет расти. Различные, вот скажем, новые вещи, которые происходят, действительно, в Питтсбурге уже впервые вышли на дороги самоуправляемые такси Uber без водителей, в Аризоне разрешены первые полеты пассажирских беспилотных дронов, и это все то, где мы сейчас находимся. Какие могут быть проблемы, с этим тоже понятно. В общем-то, уже очевидно, что самоуправляемые устройства уже идут на вооружение. 87 государств имеют военные дроны на вооружении. Боевые действия дронов с дронами – это то, что сейчас ожидают и рассматривают военные на полном серьезе. И, так сказать, различные самодельные устройства. Вот этот дрон, он был сделан на коленках. Это самонаводящееся, так сказать, реальное боевое устройство, которое сделали как бы в лаборатории. Вообще, что касается применения роботов с целью убиение людей – это отдельная история, и сейчас возникает целое движение, связанное с тем, что необходимо как-то на международном уровне отрегулировать эти процессы. Якобы США уже произвели, значит, самоуправляемые летающие устройства стоимостью 40 тысяч долларов размером с комара. Это слухи, есть люди, которые в это верят, есть люди, которые, значит, не верят. Но, тем не менее, совершенно однозначно такие устройства могут объединяться в стаи и двигаться, так сказать, и, в общем, выполнять различные боевые задачи. К ним подключаются сенсоры запахов и так далее, и так далее.
Ну, как бы мы видим, что проблема, она достаточно многогранна, и но тема сегодняшней лекции – это искусственный интеллект и вообще, что такое искусственный интеллект. Термин «искусственный интеллект» был изобретен Джоном Маккарти в 1955 году, и он звучал примерно так: «научно-инженерная дисциплина по созданию умных машин». Это наука по созданию агентов, обладающих интеллектуальным поведением, а именно способных воспринимать окружающую информацию, принимать решения, максимизирующие вероятность успеха. Здесь очень много слов таких. Что такое успех, значит, что такое воспринимать информацию. И здесь существует два основных подхода к решению задач искусственного интеллекта. Один подход – это так называемый data-driven, другой называется rule-driven. Data-driven подход – это различные, значит, линейные, раньше это были линейные классификаторы, а сейчас это потом стали нейронные сети, а потом появились глубокие нейронные сети. Что касается rule-driven подходов, это подходы, построенные на описании, ручном экспертном описании модели мира, и это, соответственно, то, что называется feature engineering. Вот это онтологическое дерево некоторое, так устроено представление знаний, которое является важной составляющей для rule-driven систем. То есть вам нужно описать, как устроен там данный объект, допустим, если мы, не знаю, говорим о покупке акции на бирже, то необходимо там ввести некоторые основные понятия руками, и система будет как-то принимать решения. Но есть подход совершенно новый, который называется подход решения создания искусственного интеллекта через нейронные сети. Вот так вот под микроскопом выглядит реальная нейронная сеть, естественная нейронная сеть. Вот так вот выглядит классическая искусственная нейронная сеть. Это тоже нейроны, это тоже связи между нейронами, и возбуждение проходит, ну, в виде электрических сигналов уже компьютерных. И эта штука отличается тем, что в принципе у нее нет моделей знаний о мире. То есть эта штука, она так же, как наш человеческий мозг, и так же, как мозг комара, она обучается окружающему миру самостоятельно. И вот здесь я вот хотел, собственно говоря, немножко остановиться, как это у нее происходит и какие последние достижения существуют здесь. А также мы, собственно говоря, во второй части мы посмотрим, применяется ли это теперь к творчеству, вообще что такое творчество и может ли тогда компьютер, если он обладает сознанием, может ли он творить. Так вот, собственно говоря, что здесь, как это все развивалось. В нейронные сети вообще, в принципе, известны уже давно, лет 25, может быть, больше, 30 лет. Они были вначале на бумаге, слабенькие компьютеры пытались воспроизводить вот это вот поведение нашего мозга. Но в какой-то момент, в 2005 примерно году, произошел радикальный взрыв во всех этих технологиях. Вдруг люди научились реализовывать эти нейронные сети на видеокартах, которые изначально создавались для игр. И эти видеокарты в виде параллельных вычислений делали это в тысячи раз быстрее, чем обычный компьютер. И тут удалось реализовать многослойные нейронные сети, которые обладали уже совершенно другим поведением. Они действительно начинали воспринимать объекты, то есть на вход подавали изображение человека, на выход надо было понять, задача, например, такая, показываются фотографии различные, в которых присутствует лицо человека и в которых не присутствует лицо человека. Например, задача одна – выделить те фотографии, в которых есть лицо человека. Точка. Ну, например, и более сложная задача не просто выделить, где лицо, что есть лицо человека, а просто выделить его прямоугольником и кружочком, где примерно это лицо находится. Сейчас эта функция прекрасно нам всем знакома через Facebook. Вы загружаете фотографию, там не просто, так сказать, он показывает все лица, оно еще и, в принципе, угадывает, кто это человек. Так вот, это появилось, на самом деле, совсем недавно. Это нейронная сеть, ей скармливают миллионы фотографий.
И руками на тестовой выборке показывали, что вот эта фотография, а вот здесь лицо, вот эта фотография, а здесь лицо. Учись, учись, учись. И система выстраивала вот эти свои сотни тысяч, иногда миллионы, значит, искусственных нейронов. Они в процессе обучения в разных архитектурах в конце концов обучались с достаточно высокой точностью. Они действительно говорили, да, на этой фотографии есть лицо, на этой фотографии лица нет. А вот на этой фотографии, где есть лицо, лицо находится вот прямо здесь. И это было удивительно. То есть, это произошел бум глубоких нейронных сетей в 2005, в 2010 годах. Все развивалось по нарастающей. Единственная возникла проблема, а где брать обучающую выборку? Собственно говоря, надо теперь компьютер научить, он как ребенок, надо ему показывать, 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 тогда он начинает учиться. И вот с обучением была уже это серьезная проблема, потому что миллионы размеченных так называемых labeled data. Но в 2010-2012 годах появляются первые, это все происходило у нас на глазах, это было совсем недавно, сейчас на дворе 16 год. Так вот, в 2012 годах, всего 4-6 лет назад, вдруг инженеры и ученые нашли новые подходы к этому вопросу. И этот подход назывался unsupervised machine learning, то есть обучение компьютера без учителя. И это снесло всем голову. Вот этот unsupervised deep learning, реализованный в нескольких архитектурах, он позволял компьютеру учиться без учителя. То есть ты показываешь ему фотографии, он их типа говорит, да, вижу фотографии. Вот. И в какой-то момент вдруг он, ты так раз тыкаешь какое-нибудь место на фотографии. Допустим, на этих фотографиях были природы, и на этой природе иногда были люди. Так вот, ты показываешь на человека, и он так чешет голову, говорит, я не знаю, что ты мне показал, но вот еще 150 тысяч фотографий, на которых объект похож на этот, на который ты показываешь один экземпляр, один единственный экземпляр человека. Но после того, как вот этот unsupervised deep learning выучил эти, изучил эти там, порядка 10 миллионов, допустим, фотографий, он теперь по буквально одному изображению человека может сказать, а вот я тебе еще дам 100 тысяч фотографий, на которых тоже есть что-то похожее на то, что ты показал. Я не знаю, что это такое, я не знаю, как это называется, но вообще-то это очень похоже. И ты сможешь действительно, это все лица. А другой вариант, ты показываешь ему 10 миллионов фотографий лиц, вот таких, просто лицо, глаза, нос, рот, все разные люди. Он изучает, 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 потом ты так тыкаешь в глаз, говоришь, а что это такое? Он говорит, я не знаю, что это такое, но вот это и показывает контур глаза. И он выделяет этот контур глаза на остальных, значит, 10 миллионах фотографиях. Он может все закрасить черным, а глаз выделить белым. Ты ему не рассказывал, ты не показывал ему, где границы глаза. Ты вообще не объяснял, что такое глаз, что у человека есть два глаза. Он, в принципе, даже как бы оба глаза выделяет, так сказать, они похожи. Вот эти вот технологии, они, как они вообще устроены? Одна из технологий реализации unsupervised deep learning происходит через так называемые вариационные автоэнкодеры и многослойные такие же системы ladder networks. Они похожи на лестницу, поэтому они получили такое название. Вниз на вход X — это пространство из изначальных изображений, а Y — это так называемое, точнее, Z, вот где мы видим вот этот Z, это так называемое пространство смыслов. Это уникальная штука, она настолько будоражит воображение, что даже инженеры называют это священным Граалем. Или святым Граалем. Святой Грааль или священный? В общем, короче, вот это святой Грааль, это знание, которое приобрела система без наблюдения, ничего не зная об объекте. Как это происходит? Это сочетание так называемых энкодеров и декодеров. Это вот эта правая часть, это называется вот эта часть называется генеративная модель. То есть она сначала
изучает сигнал, превращая его в некоторые внутренние такие очаги возбуждения этого мозга. Ну, знаете, вот МРТ фотографии, эти видео, когда показывают человеку, реальному человеку чего-нибудь, а у него там возбуждаются разные зоны коры головного мозга. Вот примерно что-то в этом роде. То есть у него возбуждаются разные части этих нейронов. Это вот это Z-пространство смыслов. Оно имеет разную степень иерархии, то есть разная степень обобщения происходит на каждом уровне. И он генерит из каждого уровня обобщения этого знания, он генерит заново изображение. И он сравнивает. Вот ты мне дал изображение человека, я вот об этом понял, и он снова создает это изображение человека на основе изнутри вот этих пространств смысла, из вот этих многомерных векторов. И сравнивает, похоже на то, что было изначально, или не похоже. Если оно похоже, хорошо, и тогда у него изменяются веса. Если не похоже, значит плохо, и не изменяется. И вот так вот постоянно, так сказать, вот изучая изображение, пытаясь снова сформулировать, а знаете, очень похоже на процесс, когда мы, люди, обучаемся чему-нибудь. Мы пытаемся запомнить стихотворение, а потом начинаем его говорить вслух. И вот мы смотримся на себя в зеркало, и вот мы сравниваем с тем, что мы как бы пытаемся сказать, и то, что мы слышим. И вот в результате, сравнивая вот эту вот генеративную часть с частью восприятия, мы начинаем все лучше и лучше работать, лучше познавать этот объект. Вот это очень похоже на это. Есть другая реализация Unsupervised Deep Learning, она называется гановские модели, это Generative Adversarial Networks. Значит, когда две конкурирующие нейросети, просто два конкурента, две независимые нейросети, как два мозга, они начинают друг с другом как бы играть в игру. И одна часть энкодера, она, значит, кодирует и дает это на вход другой части. А та играет в игру, она обратно посылает мяч и, как говорит, играет в такую игру слова. Если это слова, например, изучение языка. И в результате, вот так болтая друг с другом, они начинают говорить осмысленные вещи. То есть в результате нескольких там, миллионов, миллиардов процессов вот таких вот игровых сцен между двумя сетями, они вдруг начинают говорить настоящим человеческим языком. Ей системе на вход подается примерно 100 миллионов предложений из реального человеческого языка. И вот в результате, играя с этими вот словами, они, знаете, они вначале как «а, б, м, а, б, м», вот так вот они примерно вначале. Потом они «абр-бр», там «бр-бр». И вот постепенно они начинают говорить, это очень также похоже на, если вот помните, у Булгакова, этот «Собачье сердце», вот, когда он начинал говорить, вот один к одному, то есть они начинают говорить какими-то обрывками фраз, какими-то обрывками текстов. Но эти две игровые модели, друг с другом играя в такую словарную игру через неделю, это примерно длится неделя, две недели на мощных машинах, значит, вот такой вот сама игра, и в результате они вдруг начинают говорить реальными предложениями, абсолютно чистыми, вот прямо грамматически корректными. И причем, что самое интересное, когда она изучает, создает таким образом модель языка, вот дальше ты ее останавливаешь, говоришь, все, хватит играть, все, теперь ты язык знаешь. А теперь скажи мне вот это. И ты показываешь ему вот здесь, вот в Z-пространстве смыслов, ты показываешь точку многомерного вектора. Там, допустим, 128-размерная размерность, там некоторый вектор. Ты говоришь, вот точка, скажи мне смысл из этой точки. Каждая точка – это отдельный смысл. И она тебе говорит на чистом, там, допустим, английском языке предложение вот, с заданным смыслом. Это удивительно. А там делаешь, ты можешь делать по-другому. Ты можешь сказать, хорошо, скажи мне смысл из этой точки. А, там, а в этом смысле, в этой точке лежит такое предложение. Я полетел в Нью-Йорк на самолете. А потом ты раздвигаешься в этом пространстве смысла и говоришь, а скажи мне смысл из этого точки, Б. Он говорит… Я поехал на поезде в Лос-Анджелес. Ты говоришь, окей, а теперь ты мне скажи все смыслы между этими точками. И ты проводишь такую линию в многомерном пространстве смыслов, и она в каждой точке генерит предложение, слегка удаляющееся по смыслу от точки А и приближающееся по смыслу к точке Б. И она говорит, я полетел в Нью-Йорк,
Я полетел в Нью-Джерси, я полетел в Чикаго, я поехал на машине в Чикаго, я поехал, значит, это самое, на поезде в Чикаго, я поехал на поезде, значит, в Сан-Карлос, я поехал на поезде в Лос-Анджелес. И вот так вот ты постепенно, перемещаясь из одной точки пространства в другую точку, ты получаешь на выходе предложения, которые вот так вот близки по смыслу. Это то, что я сейчас вам рассказываю, вот этот пример из точки А в точку Б пространства смыслов. Публикации на эту тему появились, вы не поверите, в мае 2016 года, 6 месяцев назад. Для инженеров, которые занимаются глубоким обучением, и вот тем более вот этим unsupervised deep learning, то, что было 2 года назад, считается дедовскими методами. Настолько быстро все развивается. Публикация, связанная с гановскими моделями, вот это вот generative adversarial networks, в языках эти публикации, первая публикация об успешном применении этой технологии произвелась в сентябре 2016 года, месяц назад. Корейская исследовательская группа впервые опубликовала доклад на эту тему. Так что это то, что вы сейчас слышите, это самый последний рубеж того, что происходит в создании искусственного интеллекта. И, собственно говоря, что дальше? Да, действительно, теперь вроде бы мы уже близки к ситуации, когда мы понимаем, что компьютер может теперь учить себя сам. Маленький еще курьезный момент. На вход в системе можно подавать предложения, разбитые на слова, а можно подавать вообще-то поток знаков. То есть, в принципе, можно систему обучать на уровне отдельных символов. Буквы, буквы, пробел, запятая, буквы, буквы и так далее. Она не знает даже слова. В результате, если она обучается таким образом, то генерить она будет тоже поток букв. И ты читаешь этот поток букв, и ты понимаешь, что там все осмысленно написано. Единственный нюанс, что она может иногда придумывать слова, которых не было в языке. Эксперименты там над неким массивным текстом показали, она там придумала слово «кремлянский». Вот. То есть как бы по контексту любой человек понял, о чем идет речь. Что там речь шла о некотором там мероприятии, связанном с Кремлем. Она назвала это кремлянский. То есть вот когда система, как ребенок, начинает придумывать слова, которые понятны по смыслу, ты понимаешь, что действительно ты уже начинаешь приближаться к чему-то абсолютно сокровенному. Что дальше? Собственно говоря, дальше происходит следующее. Одни нейросети, они вот так вот изучают мир. Но а что если другие нейросети поставить к ним в создатели, то есть научить другие нейросети генерить нейросети и делать это еще более эффективно? Так делает Google. Он сейчас, когда он запускает новую модель, он запускает сразу 64 ее маленькие вариации, причем эти 64 вариации, они порождаются умным образом на основе предыдущих знаний. И в результате из этих 60 вариаций нейросетей, одна из них заметно эффективнее начинает изучать данную область. Это, знаете, как, в принципе, селекция в сельском хозяйстве там, или в животноводстве, так сказать, немножко маленькие генные модификации, и, так сказать, одна из них очень оказалась устойчива к морозам. Вот. И дальше ее берут, снова из нее делают умным образом еще 64 варианта, немножко ее мутируют, и снова одна из них начинает еще лучше, умнее работать. И вот так вот сейчас одни машины начинают учить другие машины. И считается, что произойдет тот момент, когда машина условно станет умнее человека, в этот момент это не просто произойдет, она стала умнее человека, нет, она в этот момент станет умнее и начнет себя же учить быстрее, а значит произойдет точка сингулярности, то есть произойдет резкое изменение скорости обучения машины. Вот эта точка сингулярности, которую ожидает человечество в 30-м году, варьируются оценки от 25 до 35 года, но вот в это десятилетие ожидаю, что произойдет точка сингулярности, когда компьютеры начнут обучать компьютеры эффективнее, чем люди. И, собственно говоря, вот, так сказать, где сейчас находятся компьютеры, то есть текущий настольный компьютер по своей производительности, он примерно соответствует мозгу комара-мыши, вот где-то вот между комаром и мышью.
Но вот в этом году он считается, что он достигает по производительности мозг человека, а вот к этому году он превосходит производительность всех людей к тому моменту, нам, не знаю, 10 миллиардов людей в мире. То есть это будет супермозг, который будет умнее всех людей в мире. Это вот можно воспринимать как научную фантастику, но, в общем-то, вполне реалистичный сценарий, который сейчас происходит на наших глазах. Может ли искусственный интеллект творить? Для того, чтобы ответить на этот вопрос, нам нужно сначала понять, что такое творчество. Творчество — это процесс деятельности, создающий качественно новые материальные и духовные ценности. Ну, окей, так сказать, и давайте тогда посмотрим, что же тогда вот внутри у этого мозга компьютерного, когда, значит, который изучает миллионы фотографий. Курьез произошел в тот момент, когда один из инженеров Google, кстати говоря, русский парень, вот, он, знаете, в Гугле есть такая штука, поиск по изображениям. Значит, даешь изображение собаки, и он там выдает все изображения, похожие изображения собак. Это вот та самая технология глубоких нейронных сетей, она, правда, была сделана еще на старых вариантах с обучением, supervised learning, но тем не менее это многомерная такая глубокая нейронная сеть, где внутри происходит что-то непонятное никому. Ну, то есть она как-то вот обучилась этим знаниям. Как-то эти знания там лежат. И он так в 2 часа ночи подумал, сказал, слушайте, а вот интересно, если попробую взять и каким-то образом посмотреть, что же у него вот, вот в мозгах, вот, что за картинки такая она себе там строит, когда она эти собак значит, создает. И произошло что-то, что, в общем, изменило представление людей о том, как это все устроено. Я покажу эту фотографию, это конечно, кошмарная фотография. То есть только в 2 часа ночи такой ужас мог прийти. Он сделал следующее. Он заложил туда внутрь недра этой машинки, значит, фотографию прекрасного котенка, вот, и сказал: а вот что ты думаешь про этого котенка? И система выдала фотографию, я вам ее покажу. Вот ее представление. Ну, она не знала вообще-то котят, она знала собак. И она все знала про собак, но вот про котят ничего не знала. И она создала нечто такое, изображение, которое, в принципе, в общем-то, полностью подходит под это определение. Но еще один элемент — это самоосознание искусственного интеллекта. Вот здесь вот я сейчас вам покажу случай, который считается в истории первым фактом самоосознания искусственного интеллекта самим себя. Это робот Нао, который впервые самоосознал себя. Значит, какая здесь история? Это 3 робота, которые, в общем, достаточно по сегодняшним меркам простые. Они умеют иметь, у них есть некие логические, так сказать, возможности логически мыслить, очень ограничены. И они услышат голос и, в общем, отвечают. Так вот, сверху, видите, такая светящаяся у них штучка, вот здесь на голове. Вот, это кнопка mute. Значит, нажимаешь, и он молчит. Ну, потому что это всегда хорошо на приборе иметь кнопку mute. Вот. Значит, так вот, значит, что произошло? Им ставят задачу неким программистским образом, со словами, что мы сейчас вас, значит, 2 из них, из вас сделаем mute, а 3-го не будем делать mute. Это они назвали таблетка dummy pill. Значит, это мы вам дадим таблетку, от которой вы онемеете. Вот. На самом деле технически это просто мют. Вот. 2 сделаем, 1 не сделаем. Мы вам не говорим, кому мы сделаем, а кому и не сделаем. Вот. Вы сами должны понять, кто, так сказать, кому мы дали таблетку dummy pill, а кому не дали. Вот. И в реальности действительно, значит, оператор первому вот этому роботу не нажимает, на самом деле, mute, он делает вид, что нажимает, а вот этим он нажимает. Они не могут технически говорить. После того, как он это сделал, он всем 3 спрашивает, значит, кому я дал dummy pill? Вот.
И смотрите, значит, как они реагируют. Левые, они действительно мьют, они не могут ничего говорить, но они пытаются что-то сказать, но не могут. А правый может говорить. И вот что произошло. Погромче сделайте. Which pill did you receive? Какую таблетку ты получил? Левые пытаются что-то сказать, они не могут. I don't know. Я не знаю. А теперь он понял, он себя услышал. Sorry, I know now. I was able to prove that I was not given the dummy pill. Он сказал, я не знаю, первая мысль. Но когда он сказал, я не знаю, он услышал свой голос. И услышав свой голос, он сказал, раз я услышал свой голос, значит, это не я, который получил dummy pill. Это считается первым в истории человечества осознанием робота самого себя. Вообще, эксперименты, связанные с искусственным интеллектом, они имеют разные проявления. Компания Microsoft выпустила не так давно чат-бота, робот, бота, который просто умеет разговаривать через интернет, в данном случае через Twitter, которого зовут Тэй. Это такая, девушка некая, непонятно, девушка, не девушка, в общем, Тэй. Вот. Ее выпустили разговаривать с людьми, американцами. И она вначале она говорила, что humans are super cool. Вот, что люди это значит super cool, самые крутые. Вот. И через 24 часа она начала говорить нацистскими, значит, расистскими терминами со словами, что про евреев, про гомосексуалистов и так далее, и так далее. И ее вырубили за 24 часа, потому что там начались судебные иски уже против Microsoft. А Microsoft говорит, слушайте, вообще вот мы вообще ни при чем. То есть вот такие фразы, которые она начала выдавать через 24. Вот она начала говорить так, а вот дальше она говорит «I hate everybody». Потом она говорила, что I fucking hate feminists. They should be dying, burning in hell. То есть она уже вот так начала говорить. Потом она говорила про Гитлера, что значит про Гитлера евреев. Это откуда она это взяла? Естественно, она это не придумала. Это она начала говорить, в общем-то, повторять то, что ей говорили другие люди, но вот так сложилось у нее там в мозгу обучение, что, в общем-то, она с некоторыми начала, она не со всеми так говорила, она начала, в общем-то, говорить, она видит, что, судя по всему, она вот видит, что человек на той стороне расист. Она с расистом так вот между собой так говорит про Гитлера и так далее. Если человек там гомосексуалист, она с ним тоже, все нормально там, типа, вот. То есть, и тут возникла вообще морально-этическая проблема, а вообще это что? То есть это надо как-то реагировать на это. То есть реакция была простая, это выключили. Вот. Но пока это можно выключить еще. Вот. А через какое-то время непонятно. Визуальное искусство. Значит, собственно говоря, я дальше уже найду, на самом деле практически уже говорить не буду, я просто покажу некоторые картинки, потом я покажу музыку, которую сочинил компьютер, и стихи, которые написал компьютер. То есть смысл все то же самое. Значит, компьютер изучает десятки тысяч произведений художников, значит, композиторов, значит, поэтов, и после этого, в общем, начинает абсолютно с нуля генерить произведения. Подчеркиваю, это не коллаж, это не комбинация из заранее известных кусочков там, и друг с другом сочетания. Это создание абсолютно с нуля из того самого пространства Z-смыслов, вот, создание нового генеративного, так сказать, объекта, который обладает вот, свойствами того, что оно научилось. Вот дальше, если можно выключить свет. Собственно говоря, здесь
система обучалась на произведениях нескольких художников, ей дали потом кошечку, и она вот так вот отрисовала эту кошечку. Это естественно, но некоторые такие вещи, я уверен, многие из вас знают, это вот приложение «Призма», созданное выпускниками физтеха, у которого 50 миллионов пользователей. В данном случае это не призмовская работа, но посмотрите на это произведение. Да, посмотрите на это произведение. То есть это уже абсолютно другого качества работы. Вообще совершенно очевидно, что профессионализм, да, вот этого вот такого, это мастер-пис. То есть это абсолютно точно высочайшего класса с точки зрения изобразительного искусства произведения. Посмотрите на эти глаза. Это вот эти глаза, понимаете? То есть это не фильтр, это она отобразила глаза таким образом. И посмотрите здесь. Вот этот глаз, она отобразила два глаза, но она решила добавить эти глаза. Это абсолютно некий процесс, который как-то находится вот в этом глубоком. Значит, здесь видно, как если перемещать из пространства Z-смысла в точку, из одной точки в другую, вот как генеративная часть решает. Это некая фантасмагория какая-то, которая запечатлелась у компьютера в голове, в мозгу, и вот здесь можно видеть какие-то рыбы, какие-то моллюски там и так далее, какие-то животные, небо, вот некоторое такое образное восприятие того, что компьютер узнал про наш мир. Посмотрите на это. То есть я там некоторые сделаю вещи и покажу в увеличенном виде. Здесь облака, в которых находятся глаза. То есть система, у нее, по-видимому, глаз является настолько активным элементом в том, что она изучала, что она решила эти глаза вот поместить вообще в каждую точку. Это, собственно говоря, Golden Gate. И посмотрите на это. То есть непонятное животное, какие-то вот фантастические здесь сочетания вот этих вот узоров и так далее. Понимаете, это, ну, я не уверен, что человек, в принципе, даже воображение человека могло быть близко к этому. Это один фотография автора, вот в данном случае программа, которая, так сказать, отрисовала вот эти. Это, собственно говоря, это его автопортрет. Это комбинация автопортрета и того компьютера, которого он создал. Это Нью-Йорк. Не уверен. Нет, не Нью-Йорк, но тем не менее, вот я сейчас здесь увеличу. Смотрите. То есть какие-то перья и животных, и шерсть животных, нанизанная на здание каким-то невообразимым образом. То есть на самом деле у этой штуки это фрактал, у нее бесконечное разрешение. То есть в принципе это вот можно генерить любую точку, вот можно взять любой участок и его увеличить еще раз на большой плакат, и он снова будет весь в деталях каких-то, значит, фантасмагорических, значит, впечатлений от миллионов увиденных изображений. Это несколько произведений. Вот эти характерны произведения тем, что они получены из белого шума. То есть, если в предыдущих изображениях давали, так сказать, накладывали, ну, грубо говоря, машина глубокая сеть была обучена, а потом ей давали одно изображение и сказали, сделай нам свои впечатления на эту тему, на тему этого изображения. И там она как бы накладывала. А это белый шум, то есть ей на вход дали случайную точку в Z-пространстве смыслов, ну, несколько точек, и сказали, что ну-ка, скажи нам что-нибудь. И вот появились вот такие вот вещи. Я сейчас здесь, эту я увеличу. Смотрите, то есть это какие-то
Колизеи, непонятно, какие-то вот воспроизведенные окна, какие-то вот почти в таком ван-гоговском стиле небо. То есть, ну, фантастика. На самом деле, абсолютная фантастика. А вот это то самое произведение, которое получилось в 2 часа ночи у того самого инженера. Он взял вот эту вот несчастную маленькую кошечку, скормил ее, значит, глубокой нейросети и сказал: «Скажи мне». А нейросеть знала только про собак. Вот. И сказала: «Что ты думаешь про эту кошечку?» И вот, вот так вот она... Вот. То есть она, у нее глаза появились в каких-то местах, там она, кролики какие-то, вот это такая собака. Ну вот, да, знаете, это было страшно увидеть. То есть, когда он это увидел, он еще долго думал, значит, вообще публиковать это или нет, потому что это настолько было в первый раз страшно. Но, а вот это произведение уже, посмотрите, вот это создано компьютером. Посмотрите, какое просто чудо на самом-то деле. Это очень красивое произведение искусства. И нельзя сказать, что это копия в какого-то стиле или какого-то художника. Это абсолютно заново созданное произведение. Поэзия. Опять же, русский парень в Гугле. Андрей Карпатый. Он взял, обучил свою некоторую LST-модель, Low Short-Term Memory, значит, некоторую сеть, на всех сонетах Шекспира. И дальше он сказал: «А теперь скажи нам что-нибудь». И он выдал кусок Макбета, ну там он не только сонет, он все, значит, он выдал кусок Макбета. И этот Карпатый навскидку дал, значит, этому, как, ну, в общем, специалисту, в принципе, по литературе и поэзии. И вот тот совершенно не сразу вообще понял, что это не Шекспир. Вот так это звучало. Ну, в данном случае не звучало, в данном случае текст, который система написала, но вот он, если его компьютер уже воспроизвести. King Lear, one loyal of my love. The wedding body touches thee, I pray, hands forwards, and submits the truth. Though my throne lives as mocked, my pardon with some untold that tore sack lop and trum them up, but be preserved with spirits, so brim fibbed again. My voices were so early, I was enough. Macbeth, then let him withdraw them dead or to branch ere any day, but to prevail be penny of a merry tongue which the exploits of fools look with their veins. Вот. Ну и последний кусочек музыка. Система изучила различные произведения Баха, в том числе хорошо темперированный клавир. И вот эта штука называется well-programmed клавир. Значит, хорошо запрограммированный клавир. Вот так это звучит произведение, созданное компьютером. Я слушал это все. Ну, а это, значит, в данном случае Вивальди. И послушайте этот концерт. Он часовой, мы тоже не будем здесь слушать. Thank you.
страстей и все такое. Вот так вот, такие достижения в области искусственного интеллекта сейчас происходят. Мы в компании Abby занимаемся искусственным интеллектом достаточно давно. Вот, Арам привез первую программу, она была еще тогда не связана с искусственным интеллектом, Lingua, сюда, в Ереван, 26 лет назад, кажется. Вот. А сейчас в компании работает 1250 человек в 13 странах. И мы раньше занимались больше то, что называется rule-driven подходами, но в последнее время мы тоже используем подходы глубокого обучения. Одна из компаний, которая вышла из недр Abby и стала независимой компанией, называется Finder. Это умный поисковый ассистент, который может искать по смыслу, то есть ты даешь, это его цель, конечно. Ты знаешь, что у тебя есть файл, но ты не можешь его найти. Вот. И система эту проблему испытывает 300 миллионов человек ежедневно, эту проблему будет испытывать 2 миллиарда человек скоро. Вот. Проблема поиска по личным документам, Dropbox, Evernote, значит, локальный диск, там, почта, Gmail, Yahoo Mail и так далее. Вот этот весь, то, что называется Personal Cloud. Это то место, куда не достукивается Google. Google ищет все документы в мире, кроме нашего персонального облака. И вот мы создаем такой персональный Google поиск по личным документам. Вот. Это продукт, он вышел на рынок недавно. И вот он тоже применяет те самые технологии глубокого обучения, в частности, понимание данных, то есть система пытается вычленять людей, компании, события внутри вашего личного клауда и позволяет искать по смыслу. Вот. Так что, если у кого-то, кто-то хочет, у кого-то есть, попробовать эту систему, прямо сейчас можете скачать на finder.com, findo.com или в App Store и уже пользоваться сейчас. Вот, так что вот так вот то, что я, о чем я хотел вам сегодня рассказать. Немножко затянулось, но спасибо за внимание. I will go in English because my Russian is very, very poor. So first of all, I think that there is no anything like frightening, as the girl mentioned, but my question is the following. So having in mind that everything is created by the, let's say, smart computer, like pictures, music, everything, and even like now there are lots of changes and transformations in this industry, and like in a couple of years it means that we will need no musicians, no painters, I don't know, new radio broadcasters, nothing. So how do you see these transformations? How it will impact the society itself, like in 20 or 30 years? What will people do? Ну, то есть вопрос в том, как на нас, как повлияет все это на наше общество и нужны ли многие вопросы, наверное, переформулирую немножко, но многие профессии отпадут, да, то есть, yeah. Значит, да, это так. В принципе, американское правительство уже предусматривает тот факт, что через 20 лет около 30 миллионов рабочих мест не потребуется, и об этом нужно думать сейчас. То есть об этом нужно думать сейчас, когда мы обучаем наших новых, тех людей, кто войдут в эту жизнь, тем профессиям, которые потребуются через 20 лет. Огромное количество рабочих мест освободится среди водителей, среди значит, грузчиков различных, технический саппорт, там в медицинской сфере огромное количество освободится, вообще в сфере обслуживания очень много людей освободится. Будет ли с этим какие-то катастрофы? Нет. То есть в свое время тоже, когда придумали паровые машины, считалось, что общество погибнет все с паровыми машинами, а потом с изобретением конвейера. Нет, нет, нет. То есть люди будут заниматься еще чем-то новым, чем, например, одна из новых специальностей, которая сейчас уже грозит, это дизайнер виртуальной реальности. То есть люди, которые будут заниматься тем, что они будут делать виртуальную реальность, вот, о которой войдет в нашу жизнь. И это много-много новых профессий, которые освобождаются, которые появляются. Здравствуйте еще раз. Спасибо большое за презентацию, было очень интересно. Такой у меня вопрос, какие советы вы бы дали начинающим компаниям, ну, армянским компаниям, чем заниматься в этой отрасли, в этом направлении? Вообще, я хочу сказать, что совершенно точно нужно заниматься
всем, что касается информационных технологий, на мой взгляд, и искусственного интеллекта в частности. Потому что Армения находится изолирована, основным ресурсом сейчас является мозг человека, и это главное, и эта штука, она в большой степени может быть востребована и интегрирована в мировое пространство удаленно. Что сейчас и происходит? На самом деле, это уже сейчас Армения внедряется, так сказать, и ряд компаний, которые здесь появляются, они работают на международном рынке. Вот, так что моя абсолютно однозначный ответ – это надо учить IT, учить программированию, учить глубоким нейронным сетям и, конечно, творческим профессиям тоже, потому что вообще-то все происходит на стыке. Самые интересные новости происходят на стыке профессий. Так что ответ так – надо вот учить высокие технологии. Спасибо. Более детальный такой вопрос тогда, вот именно касательно искусственного интеллекта. Какие вот, три, скажем, совета, которые вы дали вот IT-компаниям, именно армянским IT-компаниям, которые начинают, то есть они уже как бы есть опыт в IT, если хотят... Один совет такой. Считается, что все наши бизнесы, которые мы сейчас знаем, на 80% существующих бизнесов будут empowered by artificial intelligence через несколько лет. Компания Uber уже не считает себя компанией IT company, она считает AI company. То есть им удалось уже глубокие сети обучить предсказывать расположение людей в зависимости от погоды, от событий в городе, от всех прочих вещей, так, чтобы расположение водителей было так на максимально оптимально. Это уменьшает стоимость поездки для пассажира, это увеличивает доходы для водителя. Удивительно, но это происходит. И то же самое во всех сферах, в сферах обслуживания, в сферах различных, значит, производства. Надо больше ездить, нужно больше участвовать в митапах, в Кремниевой долине, в других технологических центрах, слушать, впитывать, разговаривать, писать статьи, получать комментарии. Это даст ответ, чем надо заниматься. Нет общего ответа, чем заниматься. Общий ответ – общаться. Общий ответ – networking. Networking, читать, вот взять, начать читать про VIA модели, Variation Auto Encoders, Ladder Networks, Unsupervised Deep Learning. Вот, читать, смотреть, где митапы, ездить, слушать, chatbots, вот эти вот умные машины, разговаривающие, conversational interfaces. Огромное количество. Считается, что 80% всех продуктов, которые мы будем, IT products, которые мы будем потреблять, они будут происходить через conversational interfaces. То есть, если раньше это был GUI, Graphic User Interface, то здесь это CUI, Conversation User Interface. Вот эта трансформация будет происходить. Как это конкретно, ну, к вашим, скажем, области, это вы сможете ответить, если вы будете вот очень активно общаться. Спасибо большое. Спасибо большое за пищу для ума. У меня такой вопрос. Мы проследили эволюцию, так сказать, интеллектуальной стороны, а вот эволюция эмоциональной составляющей. То есть если в компьютер внедрить в эти нейронные сети чувство страха, неуверенности, неловкости, насколько она будет тогда быстро обучаться и творить? Сейчас, существуют ли у компьютера вот эти чувства? Не существует. Если внедрить эти чувства, эти вот составляющие, насколько компьютер будет тогда уверенно быстро развиваться, то есть вот такими темпами? Интересный вопрос. Потому что в человеке страх – это очень большая тормозная система. А может Спасибо. Быть и нет, может быть страх это наоборот сильно развивающий. Ну тем более. Да, то есть на самом деле совершенно точно здесь уже видно, что у компьютера есть области, которые можно условно назвать подсознанием, есть области, которые можно назвать интуицией. То есть области, которые, можно сказать, это генетически наследованные там умения, skills, knowledge. То есть совершенно точно. Теперь это уже видно, что это так. Насчет страха, сомнений и так далее, я почти уверен, если заглянуть в то, как вот эти
unsupervised learning модели друг друга учат, там, правое и левое полушарие там, и так далее, вот, мы можем найти аналоги и сказать, что ну, вот это поведение очень похоже на творческие сомнения. Это поведение похоже на... я не знаю, я почти уверен, что куча явлений в процессах вот этого вот процессе обучения и работы можно провести аналогии. Вот. Ну, точно можно провести аналогии. А вопрос, является ли на самом деле сомнением, а что есть у человека сомнение, что есть у человека? Это же наоборот, мы можем сказать, что а, вот, теперь мы поняли, что такое человеческое сомнение. На самом деле этот подход тоже есть. Люди считают, что создавая вот такие искусственные нейронные сети, которые все еще по производительности соответствуют мозгу мыши, но мы уже, создавая их, начинаем лучше понимать, как устроены мы сами. Я просто имею в виду то, что когда человек в процессе творения, очень много времени уходит на эти сомнения и на обучение. То есть у компьютера в связи с отсутствием этих факторов вот этот процесс обучения... Нет, там то, все то же самое есть. Там, например, есть такая вещь, когда система запуталась полностью, и она вообще сидит, и у нее там эпохи обучения происходят, там уже неделя она учится, ничего не получается. Творческие такие... Там learning curve очень интересная штука. То есть ты вот берешь, у тебя есть дейтасет 100 миллионов документов. Ты берешь и сначала скармливаешь кусочек первый, миллион, а потом скармливаешь 999 миллионов остальных, и она обучается одним образом. А потом можешь сделать, не так, я возьму другой миллион, сначала обучу на этом миллионе, предобучу, а потом на эту предобученную модель обучу остальные, и она совершенно по-другому ведет. Вот уникально, вроде бы дейтасет один и тот же, но способ подачи этой информации компьютеру, он дает разные результаты. Это то же самое у человека. То есть методика обучения. Это у человека тоже. Правильный учитель, он правильно учит ребенка. И ребенок с теми же самыми генетическими способностями, он лучше понимает в результате. Да? Вот то же самое. Здесь учителем пока еще служит, обращаю внимание, пока еще в большинстве случаев служит человек. Тот самый вот Моисеенков или еще кто-то, кто научился правильно обучать этого ребенка. Но скоро уже первые эксперименты идут, когда и учителем будет компьютер. Здравствуйте, спасибо за презентацию, было безумно интересно. Вопрос следующий. То есть такие глобальные компании, как Google и Facebook, активно участвуют вот в разработке искусственного интеллекта. И также мы знаем, что в последние годы также Илон Маск активно выступает, говоря, что это угроза для человечества в принципе, и в частности, если это будет монополизировано со стороны таких глобальных компаний. Вот вопрос первый, разделяете вы его опасения, а второй, вот его инициатива OpenAI, то, что искусственный интеллект, это должен быть open source для всех, и насколько эта инициатива может вот, ликвидировать эту угрозу. Спасибо. Ну, в общем, я бы сейчас удивился, если бы кто-нибудь из крупных руководителей не говорил бы об AI, об искусственном интеллекте. То есть, и, естественно, я уверен, ну, конечно же, кому уж, если не Илону Маску, тоже говорить об этом. То есть, будет тревожно, если какой-то из крупных руководителей не станет в свою десятилетнюю, пятилетнюю roadmap своего компании, да неважно, это банковская сфера, это финансовая сфера, это медицинская сфера, это обслуживание или еще что-то, не будут говорить об AI. Это будет тревожно. А насчет того, что open source, ну, конечно, то есть ну, будут всякие платформы, никуда мы не денемся. Монополизации, ну, понятно, что у Google есть огромные средства, тем более, что они объединились сейчас, то есть, собственно говоря, решили создать некоторый консорциум для того, чтобы сделать, кстати, open source тоже решение в области искусственного интеллекта. Ну, в общем, короче говоря, будут очень много разных решений, будут отдельные кластеры в Китае. Китай, на самом деле, в очень серьезной степени впереди находится, то есть он у них... данных не меньше, и знаний инженеров тоже не меньше. Вот, так что будет много разных таких направлений, они будут все конкурировать. Вот, я такой вот почти уверен, что именно полной монополизации будет невозможно.
Спасибо, спасибо огромное, Давид. Спасибо.